Вот ЭЦКшникам будут бить. Сейчас только начало. Начало, почему потому что в конце концов их будут выкашивать пулеметами. Ну, недовольство сейчас в армии, а в армии как раз почему-то. Потому что, во-первых, идет поставка людей бусифицированных, а во-вторых, бусифицированные, понимая, что и с ними обошлись неправильно, они, естественно, потом получив определенный опыт, будут возвращаться искать обидчиков. Потому сейчас это только цветочки. Там думают, что ФСБшники сейчас включатся однозначно. Они впереди планеты, как только видят какую-то проблему, начинают ее раска раскачивать. Но это еще цветочки. Будет, будет, ягодки будут тогда, когда с пулеметов начнут их косить. А с автоматов, с пулеметов будут, когда забрасывать сбросами с FPV-дронов причем начнут с ТЦК, закончат в э, Верховной Раде и к админам, потому что все же прекрасно понимают, откуда все эти ноги выросли. Так вот эта проблема, это внутренний раздрай, это гражданская война. И вот этот ТЦК вернее, бусифи... закон бусификации приведет к гражданской войне внутренней, причем жесточайшей. Э, в первые отгребут ТЦКшники, они уже начали отгребать. А вот закончится это шмыгальней, Ну, исходя из истоков этой проблемы, потому ее надо срочно решать, срочнейшим образом. Мы уже несколько раз говорили. Первое: ребят надо спрятать. У меня куча друзей ЦК их надо спрятать в бригады, надо расформировать ТЦК и завести их в центре, в центре комплектования самих бригад, рекрутинговые центры. Там комбриг разберется. Поверьте, когда зайдет там 100, 200, 300 человек ТЦКшников, бригаду он четко распределит, каких мусоров напередок, кого посадить за стол, бумажки перебирать, а какие бусики куда отправить. То есть там вопрос этот решится в 3 секунды. А дальше мотивации, серьезные мотивации финансовые, надо поднимать денежное содержание от 5000 тысяч долларов и приглашать военнослужащих в строй. Причем на это время запустить этот ТЦКшный, вернее, этот гусификационный закон на внутреннее потребление, так называемое, построит строй всех силовиков, которые сейчас есть в стране, имеется в виду госслужащих. То есть силовиков, госслужащих, их надо завести в вооруженные силы Украины. И решится вопрос, иначе, иначе у нас будет реальная гражданская война, а поверьте, ФСБ уж точно устроит ее, раскачает так, что мало не покажет.